Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої студії Олександр Васильович Маргун, начальник відділу виконавчої дирекції фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Вітаю вас у нашій студії. Добре. І перше питання, яке я хотіла поставити: охорона праці, як в цьому аспекті спрацював ваш фонд? Зокрема, ну працюють підприємства, Ми лише контролюємо цю роботу. Я хотів би зазначити, що в цьому році у нас є стабільне зниження росту і професійних захворювань, і травматизму. Передусім, це заслуга Марганецького гока, тому що це основне підприємство в нашому місті, де стаються нещасні випадки на виробництві та фіксуються. Професійні захворювання. Тому та робота, яка проводиться на Марганецькому гірничо-збагачувальному дала, дає свій постійний результат. Мінус 10 нещасних випадків на цей е, період, і е, зниження йде і професійних захворювань. Мінус 11 професійних захворювань за цей період. На Марганецькому гірничо-збагачувальному комбінаті зафіксовано. Тому я бачу заслугу в цьому питанні. Передусім, це Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат Андрій Сергійович Швець проводить велику роботу, постійно працюють вони над цим питанням, контролюють це питання і є. Позитивний результат і для нашого міста, і для самого комбінату. Інакше неможливо, бо таке, бо таке виробництво. А чи є якісь зміни у роботі вашого фонду? Чи з'явилися якісь зміни, зміни певні? Ну в цьому году, в принципі, согласно закону, який був прийнятий 28 декабря. фонд, два фонда, фонд социального страхования от несчастных случаев и фонд социального страхования от временной, по временной нетрудоспособности должны быть объединены в фонд социального страхования. Такое объединение должно было произойти с 1 июля. Но в связи с тем, что были упущены некоторые вопросы, серьезные вопросы, я считаю, по реорганизации фондов, вот на сегодняшний день такой реорганизации пока не, не произошло. Но э, в прошлую среду э, Верховный Совет э, принял, наконец-то, долгожданные изменения, которые необходимы для реорганизации фондов. Вот. И это касается, прежде всего, создания ликвидационных комиссий. Угу. Этот, этот вопрос не был прописан, к сожалению, в, в основном законе. Было принято решение. Сейчас в течение месяца, со дня принятия закона, должны быть созданы ликвидационные комиссии как в одном фонде, так и в другом фонде. Они начнут работать, будет произведена как бы, инвентаризация всех долгов фонда, средств всех, да? средств всех фонда и будет произведена, в дальнейшем будет организован один фонд. Но я хочу сказать, что на сегодняшний день наш фонд работает стабильно. У нас нет никаких задержек в выплатах. Мы полностью как бы, компенсируем все затраты наших людей, которые состоят у нас на учете и в медицине. Могу сказать, что более 100 человек поехало отдыхать по санаторно-курортным путевкам. Хочу сказать, что у нас еще есть, и в этом году еще есть возможность. Вот на конец года у нас есть еще остаток путевок в Верходнепровск, в санаторий, очень хороший. У нас есть путевки на сегодняшний день, и мы те люди, которые нуждаются, мы их посылаем на реабилитацию и на лечение в этот санаторий. Олександр Васильович, А для регресників, для наших, яка інформація, що ви хотіли нагадати. Ну, якби стабільний вопрос, я в кожному своєму виступленні звертаюсь якби з к нашим э, людям, которые состоють состоят на учёте Это прежде всего те люди, которые оформили регресс и у них изменился статус, то есть они работали на предприятиях города, в том же марганецком комбинате или на другом предприятии, они должны э, прийти э, в фонд и сообщить изменения, те, которые происходят у них, то есть предоставить трудовую книжку с, э, с последней записью. То есть, если человек если человек продолжает работать, никаких, никаких не надо нам, допустим, этот самый. Но если он уволился, он должен явиться в фонд, <coughs> вот и предоставить ксерокопию, заверенную ксерокопию трудовой книжки. Вот это основное. Почему? Потому что на сегодняшний день мы выплачиваем компенсацию, индексацию, вот и некоторые люди не, предо... не своевременно предоставив вот эту информацию, лишаются вот этих выплат. Поэтому mm -hmm. как бы. А так в принципе э я знаю, что ну все чувствуют стабильность нашего нашего фонда в чем? В том, что до 10 числа мы практически каждый месяц выплачиваем регрессные выплаты. То есть все средства люди получают. Медикаментозное лечение в полном объеме люди тоже получают. То есть бесплатно, если человек получил бесплатно лекарство, значит этот самый. Если он купил за свои деньги, значит в течение э, месяца-двух мы тоже компенсируем э эти затраты для него. Mm -hmm. Поэтому вот для того, что касается наших э, людей. Ну и хочу повторить, повторится как бы то, что есть еще у нас путевки, как бы до реорганизации фонда, кто желает, потому что мы не знаем, как там дальше будет, вот, как будут э, средства формироваться нового фонда. Вот, но на сегодняшний день мы имеем возможность направлять людей в Верходнепровск для отдыха и лечения а что самое за ликувание там бывает? Там именно вот что важно для наших людей, которые состоят у нас на учете, там все виды как бы лечения присутствуют. То есть mm -hmm. это и радикулопатия человек может поехать полечиться и верхние хозлы, которые у нас на шахтах тоже распространены людей, которые получили профессиональное заболевание, тоже там производится лечение. Ну и система кровообращения и все остальное в принципе санаторий очень хороший на нашем вот, для нашей области это один из лучших санаториев в нашей области, да, я думаю, и в целом в Украине. Именно по оборудованию, именно по э, э, именно по реабилитации людей. Это один из самых лучших санаториев. Ну, хотелось бы обратиться к марганчанам, работающим марганчанам, э, пожелать им безопасного труда, не травмироваться и э, Здоров'я, ну і нас з наступаючими праздниками, Новим годом уже як би можна. Дякуємо, Олександр Васильовича. Нагадую, що в нашій студії сьогодні був начальник відділу виконавчої дирекції фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань Олександр Васильович Маргун. Дякую за бесіду, а вам за увагу. До побачення.